Так, мы продолжаем нашу съемку и комментарии. Мы снимаем с правой стороны Дом культуры. Легендарные 6 колонн, круглых 6 колонн Гелиополиса в Ливане. Его сегодня называют Баальбек, которые состоят, каждая из колонн состоит из 3 частей. На торцах колонн из точек нарисован равносторонний треугольник. Вернее, натисаны 3 точки, которые образуют равносторонний треугольник. Да? На крыше у нас 3 человека, циферка 3. И давайте отснимем вот по правую руку, как бы, если стоять лицом к исполкому, у нас легендарная новокаховская альтанка, которую рисует очень часто новокаховский художник Валерий Черненко. Вот, давайте ее отснимем. У нас прекрасная погода, пахнут акации. Посмотрите, какие облака. Правда прелесть? Небо голубое. Голубое небо. Плохо, если бы оно было черное. Когда вы летаете в космос, все черное. Только звезды приносят радость, светящиеся, самосветящиеся объекты, правда? И солнышко. Итак, альтанка. Альтанка у нас имеет шпиль, да, и 8 колонн. Опять же, чтобы не к вашему сознанию быстрее доходило, мы будем называть эллинов и эллада греками, хотя это в кавычках. То есть это тоже греческий стиль. Обратите внимание, альтанка имеет 8 колонн, ровно 8 колонн. Вход в альтанку расположен с востока, то есть мы поднимаемся по ступенькам и стоим. Подходим к колоннам. У нас ровно 8 колонн. 8 колонн, подчеркиваю, обратите внимание, 8 колонн. Фазы Луны. Повторяем. Фазы Луны. Итак, в центре под куполом нашей альтанки находится ровно 8 лепесточков у цветка. Цифра 8. 8 колонн в древнегреческом стиле. Мы видим спирали. Спирали, да? Не круги, а спирали. Вот это легендарная альтанка. Опять же, подчеркиваем, она сделана из бетона. Ей возраст где-то около 60 лет. Посмотрите, она уже разрушается. То есть через 50 лет от нее ничего не останется. Потому что она сделана просто из металла, из бетона, не из белого мрамора и камня, как это сделано в Гелиополисе, в Баальбеке, и в Пальмире, и в других городах исчезнувшей культуры. Вот Дом культуры у нас с северной стороны. Это северная сторона Дома культуры. Вот. Солнышко у нас уже практически находится в зените. И мы с вами продолжаем путь от альтанки. От альтанки продолжаем путь к 3 вековым очень большим платанам. Платан, он же чинар. Очень древнее дерево. Семена этого дерева были найдены еще в меловом и каком там названным современными учеными периодах, которые датируются миллиардами лет назад. Это дерево любит южный климат. Оно произрастает, очень много платанов. Это Крым, полуостров, остров Крит, остров Кипр, вообще вся территория Греции, вот, и другие страны Средиземноморья. Мы находимся на берегу самой большой реки Днепр. Самой большой реки Днепр. Она здесь единственная часть реки, которая находится в первозданном виде, и далее гидроэлектростанции нет, оно впадает в Черное море. Поэтому можно считать, что мы находимся на незатопленном участке древнейшей речки и самой большой в Европе реки Днепр. Ну, может быть, в древности называли Борисвен, не будем уточнять, на самом деле это не важно. Вот мы находимся возле платанов.
наши местные умельцы, молодцы, написали вековые платаны, да, природний заповідний фонд України, вот, охраняется законом. Все хорошо. Обратите внимание, цифра 3. Трилистник, трилитон камни в Гелиополисе, треугольник равносторонний, трезубец, экзодерма, мезодерма, энтодерма. Точнее, энтодерма, мезодерма, эктодерма. 3 зародышевых листка эмбриологически всех тканей человеческого тела. 3 платана, посаженных неизвестными людьми. Этим платанам уже, но не будем открывать, более 200 лет. Городу Новая Каховка чуть больше, около 60 или 55, неважно. Селу Ключевому около 100 лет, там 150. Этим платанам уже за 200. 1, 2, 3. Пойдемте к третьему. Обращаем ваше внимание, что так же, как на острове Крит, возле пещеры, Диктейской пещеры, она же пещера Зевса, где по легенде родился сам Зевс, отец всех людей на планете. Но будем говорить научно, не легендарно, а научно. Зевс, это, он же Юпитер, это 5-я планета от Солнца, самая большая планета в Солнечной системе. И давайте интерпретировать, да, что переплелась сказка и быль, да, Зевс является отцом всех людей на планете Земля. То есть, откуда мы произошли? Берем строго в научном и астрономическом смысле, да, до этого мы догадаемся. Итого, вот третий платан. Все платаны, я повторюсь, немножко отвлекся к планетам. Вот третий платан, он раздвоенный, он просто громадный. Ну вот можно как бы руку положить человека и сравнить, для сравнения, какой он огромный. Эти платаны посажены на ключах, на родниках чистейшей воды. Обратите внимание, так же само возле воды платаны посажены на острове Крит. Остров Крит и Кносский дворец — это средоточие культа Зевса. Зевс — отец всех людей на планете. Посмотрите, чистейшая вода. Вот мы смотрим наши платаны вековые, 1, 2 и 3. Правда? И вот мы смотрим весь берег, абсолютно весь берег. Абсолютно весь берег. В ключах. Ключ, он же родник. Питьевая вода. Абсолютно чистая, питьевая, вкусная вода. Вот наша легендарная река Днепр в первозданном виде. Это дальше острова, так называемые плавни. Вот. Далее у нас Каховская гидроэлектростанция и Каховское водохранилище, самое большое по водоизмещению в Европе, подчеркиваем, которое затопило очень много плодородных земель и так далее. Но об этом не будем. Итак, мы находимся на берегу очень древней реки и очень древних родников. Вода — это жизнь. Повторимся, на планете Земля, планета Земля заполнена на 70% водой. Тело человека более чем на 60% состоит из воды. В каждом живом организме присутствует вода. Нет живого организма без воды. Все просто. Не усложняйте никогда. Посмотрите, какие корни. Корни растут между камней, между гранитов. Но это привозной гранит. Привозной гранит. Обратите внимание на древние корни. Вот прямо из корней, можно сказать, вода, родник течет. Как красиво, правда? Даже на острове Крит я не наблюдал такой красоты, чтобы платаны, эти древнейшие деревья, росли вот так на камнях и прямо на
родниках, и можно сказать из корней этих деревьев бьет чистейшая вода. Чистейшая вода. Ключи. Вода – это жизнь. Человек может прожить без еды, может прожить без Иисуса Христа, но он не может прожить без воды и не может прожить без солнца. Это факт. Кто-либо оспорит, пожалуйста, оспорьте. Вот такие корни. Вот наш платан. Обращаю ваше внимание на семена, на зерна платана. На зерна платана и на листья платана. Вот мы смотрим дерево с вами. Возьмем какой-либо лист и обратим внимание на структуру листа. На структуру листа с внутренней стороны. Все четко наблюдают трилистник. 3 от них уже идут далее ответвления. Изначально с основы листа исходят 3 деления. Трилистник, трезубец, треугольник. 3. Сначала идут 3 больших, крупных ответвления в листе. Далее. Посмотрим, какие же у нас у платана, у этого древнейшего дерева, семена, они же зерна. Обратите внимание, зерна платана в форме сферы. В форме сферы находятся все планеты Солнечной системы. В форме сферы находятся звезды. Наша планета, третья от Солнца, так называемая Земля. Вот мы отснимем даже 3 сферы. Вот сферические семена у платана. Обратите внимание. Итак, мы отсняли наши ключи и родники, легендарные 3 платана, которые датируются свыше 200 лет. 2 платана находятся по одну сторону и по другую сторону 3. Таким образом, мы образно говорим, что это является треугольник. 2 вершины на одной плоскости, 1 на другой. 3 платана. Также 3 платана растут на острове Крит у подножья легендарной Диктейской пещеры, Диктейского входа, она же пещера Зевса, где по легенде родился сам Зевс. Там текут тоже ключи, родники, и на них, возле этих родников, также находятся 3 платана. 2 на одной плоскости и 1 через дорогу. Обратите внимание, съездите, посмотрите, убедитесь. То есть мы проводим параллель между городом Новая Каховка и островом Крит, а точнее Диктейской пещере, где по легендам родился сам Зевс. Двигаемся дальше. Итак, мы смотрим, что не только возле платанов вековых, а и дальше по всему берегу нашей древней реки текут ключи, они же родники, а слово родиться, родина, род, 3 буквы. Запомните, русский язык, который произошел от древнегреческого. Также и латинский язык, он же английский, он тоже произошел от древнегреческого. То есть русский и английский языки это являются суррогатами древнегреческого языка. Итак, наша альтанка там, Дом культуры. Мы идем по очень старой, по нашим меркам это около 50 лет дороги, которая уже разрушена, асфальт корнями деревьев. Прямо такие уже корни выступили через асфальт. Выступили через асфальт. Обратите внимание, корни деревьев прорвали асфальт. Вода и дерево разрушают камень. Это тоже аксиома.
которую оспорить никто не может, правда? Обратите внимание, вот разумные люди просто сделали красоту. Тоже ключ, он же родник. И сделали такое озерце красивое. Далее уже идет речка Днепр. Далее тоже у нас все. Водичка. Водичка — это жизнь. И как вы думаете, сколько лет, тысяч лет этим ключам, этим родникам, да? Начнем считать от платанов. Каждый дендролог, посмотрев на те платаны, может с легкостью определить, сколько им сотен лет. И каждый дендролог Украины, и не только мира, скажет, что этим платанам уже более 200 лет. А может и 500, а может и 1000. Этот вопрос оставляем на разрешение профессиональным дендрологам. Ключи, родники, деревья. Мы зашли с северной части Дома культуры. Это уже реконструкции, ступеньки. Будем надеяться, что все здесь будет подлежать реконструкции скорейшей. Также мы наблюдаем колонны, такие же, как на входе в Дом культуры. И там раньше на так называемой крыше была дискотека для молодежи. Надеемся, она также будет там. Возможно, будут столики, где после выступлений творческих коллективов в Доме культуры люди будут пить кофе, наслаждаться прекрасным видом сверху на древнейшую речку Днепр. Лев, так называемый, да? Львов мы видели на террасах Баальбека, его же Гелиополис, да? Вот, ступеньки мы тоже видели. Итак, движемся дальше по направлению восток. Мы всегда движемся на восток. По направлению гидроэлектростанции против течения реки Днепр. С восточной стороны, это мы были с западной стороны альтанка, с восточной стороны у нас также находится альтанка, которая сделана на возвышенности, для того, чтобы была симметрия в высоте над уровнем моря, так называемым, да? То есть можно сказать, что эти две альтанки находятся на одинаковой высоте над уровнем моря. Поэтому та находится просто стоит на постаменте, а это как бы на втором этаже. Внутри этой альтанки раньше было кафе. Сейчас как бы непонятно что. И тоже видим, что все сделано из бетона. То есть этому там чуть более 50 лет постройки, уже все разрушается. Все разрушается, то есть через 50 лет от этого ничего не останется. Та же самая картина. 8 колонн. Подчеркиваем, фазы Луны. 8 колонн, фазы Луны. Давайте снимем ее с подсолнечной стороны. На как бы запад, да? 8 колонн. На шпиль деревянный на альтанке. Спиралевидные ступени. Очень разумно, правда? Спиралевидные ступени, идущие наверх к альтанке. То есть архитекторы, которые разрабатывали генеральный план этого города, дали троеточие и догадывайтесь сами. Мы исходим из того, что все жители планеты Земля являются разумными людьми. Просто разум людей искусственно замкнут в безвыходный замкнутый круг. Но задача такова, чтобы этот круг разорвать и вывести максимальное количество разумных людей из замкнутого круга, да? И нам город Новая Каховка, солнышко, которое нам сегодня светит, и родники чистейшей воды, которые просто прорезают весь берег города, помогут в этом. Да? Вот приветствует нас природа. Она нас не боится. Вот. И мы ее тоже. Потому что все разумные люди живут в гармонии с природой.
те люди, которые живут в гармонии с природой, они никогда не умрут от руки природы или от укуса, да, так называемый. Вот цветущая акация, лавочки, корни старых деревьев, но не таких, как наши 3 платана, да. Вот, отснимем дальше остров. Ну, это, скорее всего, что намывной остров. Далее у нас через Днепр находится село Веселое, так называемое, нет, вернее, Казацкое, да. Казацкое, там у нас немного правее жил легендарный князь Трубецкой, который занимался виноградарством, как и многие люди исчезнувшей культуры, да, так называемые. Вот они, много у них изображений гронок, виноградных листков на камне и так называемых, как их прозвали, саркофаги, да. Ну, опять же, вот мы снимаем родники снимаем. И будем двигаться дальше по направлению на восток. Вот, ну, если точнее, северо-восток. Вот, ближе к гидроэлектростанции. А вы можете себе представить, какой был город сразу после строительства гидроэлектростанции? Как здесь было красиво, какие здесь были мощеные дороги, клумбы и так далее. Вот, обращаем внимание, что недавно была проведена реконструкция парка, потому что родники просто протачивают берег и разрушают инфраструктуру парка, поэтому были проложены специальные пластиковые трубы, которые направляют эти родники по направлению к речке. Молодцы наши власти, за это им зачет. Не будем уподобаться в личности, но можно считать, что Владимир Коваленко выполняет свои обязанности. Мы с ним прожили более 10 лет в одном доме, в соседних подъездах. Но это все. Мы на личности сегодня переходить не будем, поскольку культы личности мы уже проходили. Вот. Мы, разумные люди, являются единым организмом, сплоченным организмом. Каждый живет для всех, и все живут для каждого. Каждый любит всех, и все любят каждого. Это главный принцип выживания в агрессивной вселенной. Но этот принцип сегодня отсутствует на планете Земля. И смогут ли люди выжить при каком-либо внешнем враге, искусственно созданном? Вот интересный вопрос. Разумные люди победили вселенский хаос, врага человечества и рода людского, можно сказать, частично создав для себя территорию безопасного космоса, в которой находится 3-я планета Земля. Ведь правда красиво? Какая красота! Вот мы наблюдаем в небе, очень высоко в небе летает птица. Птица, если вот она, птица семейства ястребинных. Очень высоко в небе летает птица семейства ястребинных. Подчеркиваем, это в Новой Каховке. Обратите внимание, какой красавец. Почему эти птицы высокоразвитой древней культурой исчезнувшей, избраны как символ правления? Потому что эти птицы имеют наиболее высокие полеты в атмосфере 3-й планеты Земли. Только из-за этого, не более. Птицы семейства ястребиных, они проживают не только здесь, на территории Крыма и всей планеты, кроме Антарктиды. Посмотрите, какой красавец. Символ правления. Птицы семейства ястребинные. Орел, гриф, он же сип, и другие.
Обратите внимание. Какой размах крыльев. Камера имеет зум очень серьезный. Кого мы видим? Кто же это летает, да? Кто-то из жителей Новой Каховки видел такую птицу? Хоть один раз? Сблизка? Вряд ли, наверное. А может, кто-то и видел. Снимаю для вас всех, родные мои. В свободном полете, в свободном парении. Ну, достаточно. Я думаю, вы насмотритесь еще на этих птичек. Давайте я попробую, чтобы рука не тряслась, я попробую для вас отснять эту птицу более четче, оперевшись об то дерево. Одну секундочку мы пройдем. Это очень важно для вашего сознания и осознания. Подчеркиваю, осознание – это шестое чувство у человека. Официально наукой установлено 5 чувств. Шестое чувство неофициальное – осознание. Давайте мы отснимем эту птицу для всех. Попробуем без, чтобы рука не тряслась. Потому что это большая редкость увидеть эту птицу над нашим городом. Можем себя, конечно, похвастать, что эта птица сегодня летает исключительно для нас всех. Но мы все это жители планеты Земля, да? Мы не будем говорить жителей Новой Каховки. Так, к сожалению, эта птица семейства ястребиных ушла или настолько высоко, или в облака, или спустилась вниз, что я потерял ее из виду. Но не будем употреблять слово «я», потому что «я» это последняя буква алфавита. Мы будем употреблять сегодня только «мы». Слово «мы». Ну, еще в русском языке есть хорошее слово из 3 букв, тоже говорится «я». И дальше вы все знаете, что после этого «я». Так вот, в русском языке есть интересное слово «семья». То есть 7 раз по «я». И вот представьте, сколько 7 раз и так далее. В русском языке очень много кодов, поэтому вам предстоит еще их всех открыть впереди. Да, к сожалению, но надеемся, вы увидели эту птицу. Итак, вы увидели, что возможно это даже сипь, он же гриф, потому что у меня на маленьком экране камеры тяжело определить. Но когда мы посмотрим на больших мониторах, то определим, какая же это птица. Мне показалось, что у нее шея сложена, как у грифа. Вот интересно. А вот она, да? Вот же она. Давайте ее, она пришла к нам поближе. Вот это интересно. Нам устроила фотосессию, да? Хорошо. Прекрасно. Давайте ж ее теперь... Вот проблема всех сегодняшних операторов — это взять, вот она, взять хороший ракурс, но невозможно, расплывается. Ну да ладно, не будем заострять свое внимание на символе правления. Мы будем обращать внимание на развитие разума, да, на спираль развития разума.